Оператор. На, оператор. Блин, 2 раза позвонила бабушка. Охрененно. Мы чистим. То есть они чистят, а я просто хожу Короче, я их пошла снимаю. за палками. А Степ пока что будет чистить. Ну ладно, буду. Оператор будет чистить чек. Ну да, что На! Это котик. Жаль. не похоже. Сам ты... А, это вообще-то птица тупой, если не знаю. Если это... Это вообще-то птицы. А мне показалось курица. У птиц тоже 3 штуки. Подойдет? И в такие штуки... О, нет, не кончилось. И в такие штуки надо набрать. Да, берем такие штуки. Смотри. На. На. Давай попробуем поджечь. Поджечь, чтоб снять. Черт. Закончилось. Нет. Не горит. Потому что... Только жареная. Фу. Как она невкусно пахнет. Вау, минуту продержалась. Смотри. Не горит. О, горит. Горит. Очень много. Ну, зато тепло. Угу. Главное, руки не обжечь. Поставь на максимум. Пахнет так. На максимум? Да. Как? Вот так? На, держи. Вот так? Сейчас. Тоже. Короче, сама поставь. Сейчас. Дым воняет. Угу. Это на максимум уже. Это просто ветер сталкивает. О, я видел. Да, я спалился. Ладно, пошли за ветками. Подписчики, хотите там полетать? Да. Бах. И вы из снега. Шутка. Падайте. Бах. Блин, Вас уже кончилось. Тьфу, блин. Вот туда упал. Вон туда. Что ты делаешь? Пошли искать, вот, например, вот такие цветочки. Потому что только вот такие цветочки надо найти. Потому что они... О, это хорошее вот это. Хорошо горит? Да, возьми вот так, палочку. Все, главное, что не... Ёгарный баба, я обосрался. Это Степа. Да, он подписчики уже знают. Они познакомились. А меня знаете хотя бы? Чё? Если что, меня тайм. У него спички походу. И девчонки! Ты ебать меня. И девчонки тоже подписывайтесь на Давай этот канал. помогай, что встали. Ты помогай. Так, Возьми вот. бумагу. Пацаны, Возьми бумагу. И девчонки. пацаны сейчас, И девчоночки. Тут. сейчас будем сжечь костер. Я умею И зажигать, дай. девчонки и пацаны. Дай. Мы будем зажигать костер. Дай. Вот еще. Дай спички. На всякий случай. будет Держи гореть. это, держи. Степа накурился. Давай это, бери бумагу. Да вы что сделали? С бумагой, дуры. Вот. Я умею зажигать хорошо. Ой. Давай. Не хочу, такой мокрый. Фу, блин. Да я сам. Стой, дай. Да я сам, я сам. умею. Сами. Дай сюда. Держи. Так, бумагу? Да.
шорты напишите. Что вы нахвали. Поджите сначала листочек. Дай. Поджите. Ну, держи. Камеру возьми, Степ. Я и так, Возьми камеру. я и так Я держу. пираты буду. Пока что ты. Держи нормально. Это сухая, надо сухую сначала. А это хай, да. Берите листья. Они могут... Камеру вообще включи. Они сухие. На. Да, давай, держи нормально. Работает камера. Возьми сухую. Листочек давай. На, подожди. Я пират. Да ты дура! Не кидай же! Да уж. Что ничего не может? Она собачка. Я собачка? Да. Все портит. Я не плачу, просто сама падает. Давай. Фу, блин. Да мне. Воздух сдул. Давай. Свою ветку. На веточку. Пиво. Давай. Это близко не подноси. Сара, у тебя детский контент? Не совсем. Ну, понятно. Да. Ух. Да, Таня! Да чё я? Ты дура! Ну, возьми другой лист. Давай. Вначале поджигаем листочек. Да. Чтобы ветра не было. Большим кадром. Что вот этой стороны? Да. Да ёкарный бабай. Господи. Как же бесит, когда оно не поджигает. Пошли другое место. Тут просто ветер, блин. Просто ветер. Дует. Что мы делали? А это мы вечером делали, там это. Не было ветра сильно. Ну, Степа бежит, Сала бежит, а я иду. Поставьте сами 1 000 000 лайков. И мне тоже. Подпишитесь на мой канал, лайки, там Таня Зайка. Топ. Подпишитесь на мой канал, лайки, Таня Зайка. Таня Зайка, 2 поцелуя и топ. И топ напишите. Подпишитесь, пожалуйста. Ты неправильно делаешь. Во. Быстро, быстро, быстро. Ну, тухнет. Сейчас. Да, Сава, встала. Тут ветра. Встань вокруг, чтобы ветра не было. Я знаю, вот так надо. Это я. Вот так вот. Свои яйца поджигешь. О, все, вот, все. Все, пошло. Ветра нету. С этой стороны. Горит! Горит. Не, нет. Ты в курсе то, что ты должна снимать? А я снимаю, потому что я... Давай, давайте быстрее листья. Сам его дожги. Ой, Ой-ой-ой. Ты потух. Ты сказал листья, вы что стояли, дура? Это Ебанутые. Что стояли? это Сава стоял, я вообще снимаю. Ты мог помог. Пожигаем телефон. Мне опять сломалась. Давай, гори, жопа. Гори. Горит только мало. Лисик, лисик. Это тоже Ща, мы это подкину. сожгли Дрова. еще вчера. О, Вот. Так не дрова сверху. подкидывайте. Дрова какие? Это же потух опять. А нет. Горит, горит, горит. Гори. Ну давай, давай, Да давай. гори. Круто. Гори. Ого, А щас металл. загорелся. Пусть лопается. Все. Давай, давай, давай. Пусть Давай, лопается. давай, давай, давай. Быстро, быстро, быстро. Что так быстро горит? А, надо много поставить, чтобы горело много. Давай, давай, давай. Я подожгу. Вот эти штуки.
Я его дорого. Ты его вообще Сигареты? закрыл. Давай закрой, чтобы не было ветра. Давай. Вот так. Ветра нет. Да, Да я умею. У нас там дрова. там маленький огонь горит. Вот, О, там давай, быстро. горит. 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 И сгорел. И сгорел дрова. Ну что? Вон горит чуть-чуть. У нас последний шанс останется. Это же дрова будет. Да. Давай. Гори. Горит жопа. Горит уже. Горит. Да. Да. Покажите. Пошли. Давай. Не туши. Во. Давай, снимай. Я Все, снимаю. горит. Горит только мало. Ну, когда мы снимаем. О. Я когда Влайк снимала, там был красиво. Большой огонь. Это пусть горит-то. Давай. Да все, ветер, надо кто-то тут должен стоять. Я вот. Вашу листья, что ли. Все, я вот тут стану. Это чтобы ветра... Нет, О, горит. Горит. Неужели? О, свалка. Шелком горит. Гори. Да. О, горит. Есть. А нет, не горит. Горит. Не ложи просто. Да, у нас огонь то красный, то желтый. Ага. То зеленый. Ай, Я буду помогать рвать. О! Это, близко не подходи. Огню. Это... Вау, горит. Как страшно. Он сразу несколько. Я бы кусочек отлетел вон там. Горит уже. Да. Встаньте. Вот. Горит что-то. Это. Сюда сядь. А я просто стою. Ты стоишь, снимаешь. Гори, пожалуйста. Пожалуйста. Есть! Давай. Подкинь. Ветер. Ветер тупой. Громче, что есть. Мы бомжи 24 часа. Воняет. Пять. Не, нормально. Вот так надо. Воняет. Положились. Вау, тут горит. Тут я даже не заметила. Подписчики, поставьте миллион лайков. Это очень круто. Поставьте миллион за это лайков. Миллион лайков поставьте. Иди в шорте. Улетает листочек. Листочек. Гори, я чтобы не погрался. Гори. Я чтобы не погрался. Могу крупно снять. Большой. И девчонки. Еще искать. Типа по одной. Пожалуйста. Вам не мешает, что девушка идет сейчас на это поле и будет собака идет. На это поле. Мы сами закроемся. О, он трещит, как костер настоящий. Ой. Закрой птицу. Я закрыла от ветра. Нет, Вау, как красиво горит. кидай. Ты ничего не делай. Стёпа ничего не делай. Там взяли приехали. Задвинь. Да. Чтобы ты... Нужно, чтобы он не потухал. Да, а это... Оу!
А я сейчас снимаю. Это я. Ребята. Мальчишки, девчонки, смотрите. Это не подумал. Все, вон ты весь вид закрыл. Самая ваша. Черная. Черная горит всегда. Ну ясно, что не погас. Я. Ой, боже мой. Нет, не есть. А мне люди. Ну ладно, хорошо. И дайте ветки там. Что так? Вы насчет сухой. Там тут всё. Огонь. Тут Вот, дым. пацаны, девчонки, давайте, наверное, будем заканчивать видос. Если вам понравилось это видео, то, пожалуйста, поставьте лайк, подпишитесь на мой канал. Не забудьте нажать на колокольчик, чтобы не пропускать моих новинок. И сколько мой аккаунт? Видео. И он ходит. И, Если и я... с вами был, как всегда, Прежде этот. ты видишь, какой зайчик сейчас будет. А ты знаешь, как я в Ютубе записана? Рассказать им? Нет, Пусть они подпишутся. ну ладно. Я в Ютубе подписана Ева Топчик. Подписывайтесь там. И с вами был, как всегда, Винди 45 или просто Вин. Всем удачи, всем пока-пока. Пока.